Арестович заявив, що війна в Україні закінчиться поразкою, і триватиме взагалі до 2033 року. Влада чи можливий саме такий хід подій? Ну дорогі друзі, активна фаза війни навіть на, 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 чисто аналітичку так от, это 2027 рік, це на все, що способна Росіяська Федерація. І конечно. А вдруг на стороне российских войск будут китайские войска вместе с корейскими там и другими. Вот всякое может быть. Но то, что касается мужчин, которые могут пойти, и чтобы их убивали украинские войска, это максимум 2022 году. Это максимум на все, что способны. Не знаю, я знаю, что насчет Арестовича, что он увлекался астрологией, подводного, я знаю даже этого подводного, который любил, приезжал в Одессу и я в свое время тоже ходил на его лекции. А он так...